Наша знімальна група продовжує їздити по шляхам донецького напрямку. Зараз ми в селищі Водяне. Тут ще місяць тому були обстріли та було неспокійно. Зараз відносне затища та військові допомагають налагоджувати нормальне життя місцевим жителям. Роздають продукти харчування, медикаменти. Зараз ми будемо свідками того, як це відбувається. Один туда, Один да, ну, давай, давай. И Работаем. Не помыться, не,

Нам обещали, я подорожали, подорожали, подорожали. Да, там есть что вот на Гагарин, на Октябрь. там же они протянули вот. <скорщили> То мы только а этой помощью и пользуемся, мы ж никуда а, не выезжаем, нам не за, за что сейчас, мы же пенсии нет, зарплаты нет, мы же работали в Песках, в Солхоз, в Песках, нигде ничего, только здесь мы. За счет этой помощи выживаем. Мы боимся, что начнутся обстрелы, у нас же вот сколько обстреляло и дома, Разрушенные. И Тут у нас вот этих... пять снарядов упало. Ну, везде попадали что -то. Я майор Юрий Станислав Олегович, представитель 93-й бригады военно-жарского сотрудничества. Сегодня мы оказываем помощь местному населению. Благодаря вот, организации «Красный крест» мы привезли сюда продуктовый набор, бытовую химию. Работаем мы, работаем мы сегодня тоненькая, пески, опытная, водяная, первомайская, не тайлово, невельская. Оказываем помощь местному населению, это и теплые вещи, медикаменты, оказываем помощь по ремонту теплосети, водопровода. И есть конечно, момент – то, что люди возвращаются к себе домой. И Начинается здесь более-менее мирная жизнь. Сейчас, в данный момент, когда только начали работать в военно-расском сотрудничества, то очень в основном было негатива. К сожалению, негатива было много. Они не понимали, что наша раса создана для того, чтобы помогать находить общий язык между именно местным населением и понаслужащими. В данный момент, когда они увидели, что мы оказываем помощь, не только продукты, не только теплые вещи, не только медикаменты мы оказываем помощь в любых момент, в любые вопросы, которые они мы стараемся в них помочь. И благодаря этому они понимают, что они поворачиваются лицом к армии, и они наконец-то начинают оценить, что не только мы защищаем их на передовой, как ребята стоят, а еще оказываем помощь в, бытовых, в бытовые проблемы, решаем, и это очень хорошо, это очень это, это правильно.